Мы открылись в Люберцах. Компания Ice Motor стала еще ближе к вам. Теперь жителям Москвы и Московской области подобрать и купить автомобиль стало еще проще и быстрее. В нашем новом офисе вас ждет профессиональная консультация менеджеров, подбор автомобиля под ваш бюджет и задачи, полное сопровождение сделки от первого звонка до получения ключей и, конечно же, детейлинг перед выдачей, чтобы вы уехали на идеально подготовленном автомобиле. Мы находимся по адресу город Люберцы, Октябрьский проспект, дом 143. Приезжайте, выбирайте и забирайте свои автомобили на выгодных условиях. Ice Motor, мы стали ближе, чтобы покупка автомобиля была для вас проще, комфортнее и уверенней.